А это не пожар? Надо проверить, может. Подозрительно. Надо посмотреть. Там кто-то есть? Вот подозрительно. А может потушить? Не, или позвонить мне сам, ЧС. Что звонить? Надо тушить. Да? Было бы чем. Слушай, Просто люди сжигают, что а, да, кто-то есть. Кто-то полыхает. Ну, вроде там да, кто-то есть. Кто-то что-то жгет. Это. И вот коварное такое место, где светофор. Да. Давай они проедут. Или что? Ну, давай пройдем. Ладно, они прошли. Остановились, О, там, кстати, да, там знак висит, что это. Главная дорога вот тут. Так что они конкретно правила. пахнет. Мы будем надеяться, что они пожар тут не сделают. О, мост. Мой любимый мост. Красота, красота. Эх, не могу пройти мимо моста спокойно. Вон дымовуха, видишь? Вон там костерок-то палит. Ну, кстати, такие честники вполне могут сюда делать. Там какое-то построение. Ну вот это вот Не не было вижу. строение. Очередной человейник.